На дворе поздний вечер, идет дождь, и мы с вами собираемся у камина. Сегодня я расскажу вам немножко, приоткрою завесу о принципах новой религии. Священный свет и священная тьма. Свет принято считать священным по причине его светимости. Свет необходим для деления и размножения частиц атомарного отражения. Свет позволяет происходить одному процессу, одному отражению. Вся его святость только в отражательной способности. Материя отражается сама от себя, создавая круговорот радуги, и таким образом синтезирует свою многогранность и многомерность. Но в основе своей в космическом пространстве преобладает темная материя, которая не отражает свет. С материей не вступает в контакт вовсе, и темной материи в общей массе 95%. Тьма является священной, потому что в темноте зарождается жизнь. Тьма дает пристанище всему, что стало неопределенным, и дает покой для самоопределения. Священство тьмы в ее тишине и разумном холоде. Там нет любви, потому что для любви необходима материя и ее химический симбиоз, то есть водород и кислород как минимум. Но межзвездное пространство проявляется любовью только благодаря тому, что священная тьма дает ей потенциал для этого. Именно поэтому межзвездное и звездное пространство упорядочено. Равновесие удерживает темная материя. Свет необходим для деления, а тьма для единения. Тьма восстанавливает частицы, прошедшие путь многомерного деления, воссоединяет единство всего сущего, смешивая потенциал всего. Новая религия показывает нам физическим и химическим языком возможности новой метавселенной, которая проявляется равносторонне и в священном свете, и в святой тьме, колыбели всего сущего. Любовь — это отражение священного света, но она холодная и разумная, спокойная и нежная. Это характеристики священной тьмы. Самые яркие моменты жизни проходят в самой сильной любви, любви, создающей волшебную сказку, которая в памяти хранится мягкой нежностью, теплом непонятного сознания происхождения. Это тепло не обжигает, оно успокаивает душу. Оно дарит крылья и поднимает ввысь. Поднимает снова и снова тело на ноги и движет это тело в необходимом направлении для того, чтобы многомерное отражение снова и снова отражалось различными красками жизни. Священный свет и святая тьма квантово запутаны. Душа — это симбиоз, который она создает и формирует эту сказку снова и снова, поднимает и вдыхает в тебя веру в жизнь. Душа одна на две формы тела. Она все процессы в жизни синхронизирует по времени у обоих форм и является действием, которое называют квантовой запутанностью. Душа запутывает и переплетает эти две формы, иногда отдаляя их друг от друга, чтобы святая тьма уравняла колебания частот и снова придала силы для нового восхождения, более глубокого и масштабного. Запутывая частицы материи, душа вторит им обоим. Не отвергай меня, особенно в моменты, когда ты больше всего во мне будешь нуждаться. Я люблю любовь, любя тебя. Любовь, вдыхая себя в твое сознание, готова пробудить тебя вновь. Ты только прояви намерение быть. И я буду делать это снова и снова, так же, как это уже было. Сколько бы времени тебе не понадобилось, я буду ждать тебя
в намерении себя. Сколько бы времени тебе не понадобилось для воспоминания от заблуждения, я буду ждать тебя. Акула услышала голос любви, которая перезвоном миллиона колоколов звучала в ее сознании. Она почувствовала импульс жизни, но в сердце была темнота и боль. Она помнила, как она умерла от переизбытка любви, столь несоответствующей ее миру. Она боролась сама с собой даже после остановки жизни. И тут ее глаза приоткрылись вновь. Ощущая себя собой же, она увидела тихий риф. Яркие краски пространства, освещенного светом солнца, проливающимся сквозь кораллы. Увидела себя малышкой-акулой, которая верит в то, что она начала свой путь сначала. А в сердце что-то томительно звучало, напоминая о вечном и родном, тихом и неподвижном. Я, любовь, всегда незримо буду с тобой. И тихо буду прислушиваться к твоему сердцебиению, надежде на твой шепот, зовущий меня из глубины тебя самой. Я дождусь момента любви в этом сильном теле, и моей любви хватит на нас обоих, потому что я вечна, а твое забытье временно. Когда тебе будет больно, одиноко или холодно, я тихо подам тебе руку и хрустальными перезвонами буду звать тебя, сжимая в ладошках твое сердце, сохраняя ритм вечности, удар за ударом, отсчитывая мгновения. Поднесу к губам, вдыхая всю себя в это сильное и яркое, неповторимое и уникальное, и единственное на свете сердце. Только не отвергай меня, особенно тогда, когда ты больше всего будешь во мне нуждаться, потому что в моменты боли я не рядом с тобой. Я буду тобой, и ты всегда сможешь отдохнуть в моем сердце. Ты в любой момент сможешь остаться в нем навсегда. Только не отвергай меня, и я сохраню любовь твоего сердца для всего мира, и мир ответит тебе тем же. Только не отвергай меня. Звонкими отголосками отражается голос души, переливаясь из одной формы в другую. Везде есть ты, и все пропитано твоим священным дыханием любви. Физическое и географическое положение, ротация объектов, смена мест слагаемых, оказывается, в мире священного света суммы не меняет, а объединяет это все святая тьма, дав успокоение и упорядоченность. Такие качества, как прощение, принятие и умиротворение, они к нам приходят из святой тьмы. Для того, чтобы нежность и тепло смогли снова отражаться от материи и засиять новыми красками, какие ранее даже не могли быть отражены нашими сетчатками глаз. Свет, тьма, смерть, жизнь. Это состояние бытия, которое неотделимо друг от друга и квантово запутано в межгалактическом формате проявления. Свет и тьма. В квантовой запаренности всегда для трансферинга себя самих являются одним и нуждаются в третьем элементе света, который называют лазер. Одна душа может трансформироваться, перетекая одной формой во вторую и потом обратно, создавая эффект телепортирования. В одном месте исчезла, в другом проявилась копия данной информации. Но для телепорта необходим еще один источник света, более сильный и запаренный с обоими точками. У одной души таким образом появляется их ребенок. По закону физики это симбиоз двух форм, выраженный в лазерном проявлении все той же души. Это сила направленного света, которая переливает нас одного в другого и обратно. А святая тьма, объединяя все это в форму, создает третью точку в материи. Тело ребенка — наше тело, одно на двоих. И таким образом снова вливает две полярности в одну, переливаясь как спирали ДНК, то находясь в одной точке, то расходясь
то сходясь в одну точку снова и снова. Жизнь генома вечна, что делает человека постоянно сущим. Тьма объединяет все, что свет отражает и вызывает деление. Деление клеток, размножение тел и расширение пространства. Света не бывает без тьмы. Любви не бывает без молчания. Смерть невозможна без жизни. И счастью необходимо это все вместе взятое. Да пребудет с нами великая сила любви, света, священной тьмы и разума. Любовь живет в моем сердце, огромная, как океан, глубокая, как небо. Любовь живет в моем сердце, но в моем сердце живет не моя любовь. Она просто не может быть чьей-то. Я не могу ее подарить людям, родине, матери или отцу, ребенку. Она любовь, одна на всех, без различий, рангов и рас. Она одна на всех, единая, всепоглощающая, прощающая обиды, неверие и злость. Она одна вылечит любые болезни. Она даст тебе все, что ты пожелаешь. Но она ждет от тебя одного. Она ждет от тебя веры. Любовь живет в каждом сердце, в маленьком, большом, старом или молодом. Но от того, веришь ли ты в нее, зависит твоя жизнь. Жизнь любви или в страдании за нее. Любовь живет в моем сердце, но я не могу ее подарить, как яркий мяч, или поделиться ею, как куском хлеба с голодным. Я просто люблю и верю. И моя любовь приходит к каждому, кто впускает ее. Каждому, кто открывает свое сердце. Твой внутренний ребенок держит огромную любовь в своих ладошках, как прозрачный кристалл, и в его бездонных глазах отражается сказка. Но если ты закрыл свое сердце к любви, если ты закутан в плащи неверия, отгородился от мира масками, то она будет освещать лишь только твое сердце. Человек, только твое сердце. Грустный малыш, сверкающий сказкой в глазах и со звездой любви в ладошках, которая так никогда и не разгорится. Никогда. Любовь живет в моем сердце, огромная, как океан, глубокая, как небо. Она одна на всех нас. Просто принимай ее, дай ей свободу. Скинь оковы ограничений и запретов, и солнечный зайчик, предвестник самого яркого события в твоей жизни, принятие любви засияет в твоей душе, и ты задохнешься от неведомого ранее чувства. Это не любовь к женщине, это не любовь к мужчине, это не любовь к родине или родной земле, это не любовь к жизни. Нет, это любовь. Ее нельзя посчитать или потрогать. Ее нельзя привязать. Она свободная, как ветер. Она освещает сердца. Она превращает суровых мужчин в любящих отцов. Она обнимает женщин за плечи, даря им ласку и внимание. Она успокаивает стариков и провожает в последний путь тех, кому суждено уйти, чтобы встретить их. Она встречает приходящих в этот мир, чтобы сопровождать их, наполняя жизнь смыслом. Она бескрайняя. Она единственная. Она одна на всех. Любовь, живущая в моем сердце. Мастера говорят тишиной, если словом тревожит ухо. Запредельной своей красотой, золотом чистого духа.
Не накапливайте знаний, храните только любовь. Сумейте отложить ваши знания в сторону, чтобы они не заслоняли ваше видение. Не молитесь, а любите. Любите людей, животных, природу и все то чудо, которое вы же сами и создаете. Любите. Любите, когда вы любите, вам некогда думать о молитве. Помните, что жизнь — это прогулка без цели. И будьте созидательны. Несозидающий не познает блаженства. Он знает только счастье, зависимое от других. Но это не блаженство. Блаженство ни от кого и ни от чего не зависит. Для того, чтобы быть счастливыми, достаточно просто проснуться утром. Жизнь не нуждается в том, чтобы к ней еще что-то добавляли, потому что быть собой вполне достаточно для счастья. Мы создаем жизнь, чтобы чувствовать ее, а не думать о ней. И наполняем ее дыханием, ведомые стремлением любить себя самого. В жизни смыслом является сама жизнь, а любовь — это ритм дыхания жизни. И тело, дышащее в ритме вечной любви, становится вечным и наполненным дыханием свободы. Это и есть счастье в полноте жизни.